Безработица стучится в мои двери часто-часто. Говорю ей уходи, а она опять мне здравствуй. Говорю ей уходи, а она опять мне здравствуй. Безработица приходит неожиданно, как будто. А на самом деле суть в том, часто знаем, что придет, наши деньги унесет. Без работы жизнь возможна, даже стол собрать мы в силах, накормить обедом милых, но без денег все же сложно. Безработица приходит, если мы не успеваем получить профессию новую и при этом лишь зеваем. Он и сам как безработный, что спроси, того не знает, что скажи, то не умеет, а без денег лишь зевает. Он и сам как безработный, никаких профессий нету, руки тянутся из места, о котором стыдно вспомнить. Безработицу мы часто сами в гости приглашаем, ее шепотом зовем, дверь свою не закрываем. Безработице мы часто сами дружно помогаем, плохо делаем уроки, даже книги не читаем. Безработице мы часто сами много помогаем, без движения сидим, руки, ноги отсыхают. Безработица красива, безработица изящна, так и хочется лежать с ней на кровати часто-часто. Безработица как воздух, нам она необходима. Безработица прекрасна, безработица красива.